По коридору идет боевой офицер. Чемодан сжимает в стальной руке. У русской березы взведен Искандер. Ночью зябко, тихо в Кремле. Главнокомандующий не спит. Готовит главный удар. Усталый генерал Чиферит, золотой опустил портсигар. Мы, как мученики, в рай попадем. А они сдохнут, сука. Он без устали рефреном кричал, на высоких стоя каблуках. Глазки бегали, губки дрожали. Было всем страшно, тревожно. Мчит бронепоезд без тормозов, а спрыгнуть с него невозможно. Нас никто не слушал. Так послушайте теперь, англосексы. Вы там трахаете черепах и жрете с ванилью кексы. Родитель номер один, номер два, вы там чего вообще хотели? В угол забился Госдумы председатель, олигархи в пол смотрели. Цели намечены, работа кипит, телефона до хрипа звонили. Лондон смоет ярости благородная волна, вздыбленная на полмили. Ида Фридман во Флориде станет радиоактивным пеплом. А Иосиф Хоффман тоже, он оставил родину на произвол судьбы. Макрон макароны не доест в Париже, не успев дотронуться до фуагры. И вообще, зачем миру мир, Макдональдс, Лас-Вегас, Сервантес, если в нем нет меня? Меня нет, нет России. Мы вам отрежем, чтобы не выросло. Вы же сами, суки, напросились. Ботокс волнами ходил по лицу. Картина ужасная, все в шоке. Сечин в слезах ел свою колбасу, жирный нос в порошоке. В накуренный гам вошел офицер. Чемодан опустила стальная рука. Господин, товарищ президент, кнопка ваша, открывайте, пора. Чемодан лежал на длинном столе. Всем, кто там был, все рыдали, кто-то стрелял себе в рот, а те ампулы с ядом глотали. Патриарх генералу признавался в любви, срывал с него китель с фуражкой. «Николай, Бога нет, ты прости», — шептал он, кусая за ляжку. Руки дрожали, но глаз его был как стекло. Земле, что мы знали, оставалось всего ничего. Последние цифры замка. Рождение год. 1952, и тут открывается кофр полный говна. Есть два чемодана в России, каждый для своего момента. Один для войны, а другой для говна президента. Из Спасских ворот выходил боевой офицер ВСУ. Подменив чемоданы, он закончил войну. Страшные крики раздавались в Кремле. Жалкий уродец стоял весь в говне. Слава Украине! Нет войне! Нет войны.